Гавгль. Что шумит, звенит перед зарею, что колышет ветер в темном поле? Холодеет ночь перед зарею, смутно травы шепчутся сухие. Сладкий сон их нарушает ветер, опускаясь низко над полями. По курганам, по могилам сонным нависает в темных балках сумрак. Бледный день над сумраком забрежжу, и рассвет ненастный задымился. Что шумит, звенит перед зарею, что колышет ветер в темном поле? Холодеет ночь перед зарею, серой мглой подернулись балки, или это ратный стан белеет, или снова веет вольный ветер над глубоко спящими полками? Не ковыль ли старый и сонливый? Он качает, клонит и качает, веже половецки колышет, и бежит, звенит старинной былью. Ненастный день, дорога прихотлива, уходит вдаль, кругом все степь да степь. Шумит трава дремотно и лениво, немых могил сторожевая цепь. Среди хлебов загадочно синеет, кричат орлы, пустынный ветер веет в задумчивых тоскующих полях. Да день от туч кочующих темнеет, а путь бежит, не тот ли это шлях, где игры обозы проходили на синий дон? Не в этих ли местах в глухую ночь в яругах волки выли, а днем орлы на медленных крылах его в степи безбрежной провожали? И клёк там псов на кости созывали, грозя ему великую бедой. Гей, отзовись, степной орел седой, ответь не ветер, буйный и тоскливый. Безмолвна степь, один ковыль сонливый шуршит, склоняясь ровной чередой. На распутье, на распутье в диком древнем поле черный ворон на кресте сидит. Заросла бурьяном степь на воле, и в траве заржавел старый щит. На распутье люди начертали роковую надпись: путь прямой много бед готовит, и едва ли ты по нем воротишься домой. Путь направо без коня оставит, побредешь один и сир инак, а того, кто влево путь направит, встретит смерть в незнаемых полях. Жутко мне, вдали стоят могилы, в них былое дремлет вечным сном. Отзовись, ворон чернокрылый, укажи мне путь в краю глухом. Я покинул остров царь-девицы, синее море, терем и сады. Не ищу я по свету жар-птицы, укажи мне ключ живой воды. Дремлет полдень на тропах звериных, тлеют кости в травах три пути. Вижу я в желтеющих равнинах, но куда и как по ним идти?
где равнина дикая граничит, кто пугает чуткого коня. В тишине из синей дали кличет человечьим голосом меня. И уже ли нет пути иного, где бы мог пройти я, не губя ни надежд, ни счастья, ни былого, ни коня, ни самого себя? Вид поля тишиной великой, мертвецы в могилах древних спят. Очарован красотою дикой, опускаю я покорно взгляд. И один я в поле, и отважно жизнь зовет, а смерть в глаза глядит. Черный ворон сумрачно и важно полусонный на кресте.